Какой ремонт – капитальный, средний или более экономичный, ямочный – требуется на той или иной улице, специалисты дорожного специализированного учреждения определяют не на глаз, а согласно техническим нормативам. Так, если площадь повреждения дороги на определенном участке менее 15%, он подлежит только ямочному ремонту. Технологии все соблюдаем. От начала и до конца, от вырубки асфальта до укладки асфальта, до заливки битумом, соблюдаем технологию 100%. Если все будет нормально и с асфальтной смесью, значит у нас должен ремонт простоять минимум 2 года. Этот ямочный ремонт 2-3 года. Ямочный ремонт в Магнитогорске нынешним летом также производится посредством специализированной машины, работающей методом пневмонабрызга. Город приобрел ее в прошлом году. После первого сезона эксплуатации техники выяснилось, что качество проводимого ей ремонта зависит от свойств эмульсии и щебня, которыми латают дыры. Машина для нас очень новая. Мы пытались, покупали эмульсию в одном месте, щебень был другой. В этом году вот мы нашли щебень хороший, это на Гумбейском разрезе. Оттуда сейчас щебень возим, это крошка 3,8. Она исключительно подходит под пневмонабрызг. У нас поставщик местный, он отстроил свой завод по изготовлению эмульсии. С этим щебнем адаптируется эмульсия и получается, я думаю, получается сейчас нормально. Улицу Советскую на разных участках в прошлом году латали той самой машиной, работающей методом пневмонабрызга. Но за зиму дорога, по которой разрешено движение большегрузного транспорта, пришла в такое состояние, что руководство ДСУ решило – ямочным ремонтом не обойтись. Была проведена огромная просто работа предварительная, то есть произвели обследование в зимний период еще улично-дорожной сети, то есть выявили те участки дорог, которые уже не то что нецелесообразны, они не подлежат даже ямочному ремонту. Поэтому руководством города было принято решение все-таки уходить на средние ремонты, так как они эффективнее. Работы построили таким образом, чтобы в кратчайшие сроки, чтобы минимально причинять неудобства жителям нашего города. Средний ремонт на языке дорожников означает, что на проезжей части меняется только верхний асфальтовый слой толщиной более 10 сантиметров. Бетонное основание дороги не трогают. На участке улицы Советская от Труда до Доменщиков подобный средний ремонт проводился 13 лет назад. В течение одной рабочей недели ремонтные бригады уложили новый асфальт по обе стороны улицы Советской. По нормативам ремонт такому дорожному полотну не потребуется еще 5 лет.